Добавление звуковых эффектов и использование крутейшей функции биты в CapCut. Кликаем на черную рабочую поверхность и выбираем на панели звуковые эффекты. Переходим в звуковые эффекты. Они также разложены по группам. Есть звуковые эффекты в тренде. Для того, чтобы прослушать звуковой эффект, нажимаем сюда. Сердцебиение, разнообразные, да, свуши. Давайте возьмем вот этот вот свуш. Добавляем. Этот свуш прилетает у нас вот сюда. Мы можем его подвинуть, например, на стык, куда нам нужно. Обычно я использую эти эффекты для вылетания текста, например, да, или какого-нибудь эффекта. Допустим, давайте посмотрим, как здесь будет. Теперь следующая функция – биты. Кликаем на звуковую дорожку, проматываем рабочую поверхность до слова биты. Здесь выбираем автоматическое создание битов. Биты наши создались. Здесь на вкус, да, на экспериментально для каждого трека подбирайте свой ритм. Сейчас объясню главный смысл. Я выбрал для этого трека средний ритм, соглашаюсь. И теперь я вижу, CapCut подсвечивает мне, что вот в этих точках, да, желтеньких, вот обратите внимание, появились желтенькие точки, CapCut нам говорит, в этих точках будут самые лучшие моменты для склейки. Поэтому я беру первое видео до первой точки. Второе видео тоже, вот я вижу, что здесь у меня будет, например, самое точное попадание. Вот здесь даже у меня будет лучше. Вот здесь будет еще один, да? Мне CapCut прям подсвечивает, где будет самое удачное перемещение, да, вот здесь. Раз, потом здесь. Вот, потом у меня идет. Да, потом вот здесь у меня будет следующий классный бит. Да, здесь я продлю дорожечку нашу. И здесь сделал затемнение. Вот. Теперь послушаем, что получилось. Смотрите, как круто. Холодным огнем сжигает меня внутри. Вот, функция биты очень крутая, применяю ее очень часто. Теперь вы, пожалуйста, пользуйтесь, наслаждайтесь крутейшими роликами. Спасибо.